Два нюанса, которые нужно учесть при ремонте в санузле, чтобы интерьер выглядел дорого. Первое. Никогда не ставьте вот такие уголки. Их устанавливают неквалифицированные специалисты, которые не умеют запиливать плитку под 45 градусов, чтобы получить вот такой почти бесшовный стык. Второе. Обратите внимание на размер плитки. Чем крупнее керамогранит, тем меньше швов и выглядит это более эстетично. А как не допустить другие ошибки и сделать красивую стильную ванну, смотрите в следующем видео.